Hello there, you're watching Pro English. Welcome to my channel. Друзья, в этом видео мы с вами разберем эссе из ЕГЭ по английскому языку. Вы давно просили сделать это видео, и вот наконец-то оно готово. Прежде чем мы начнем, все те, кто сдают ЕГЭ по английскому языку, заходите на мой канал Pro English в YouTube. Плейлист так и называется ЕГЭ английский язык. Там вы найдете разбор всех заданий ЕГЭ по английскому языку, кроме чтения. Чтение я еще не делал. Видео прошлогодние, это были мои первые видеоуроки, поэтому качество может быть не самое лучшее, но содержание очень даже ничего. Там вы найдете разборы всех заданий и рекомендации, как к ним подготовиться, как получить хорошие баллы. Поэтому заходите и смотрите. Теперь все, что касается эссе. Главное понять, за что вы получаете баллы, какие критерии оценивания применяются к вашему эссе. Давайте разберем это подробнее. Первое, самое важное, это объем слов. 200-250 слов – это тот объем, который должен быть у вашего эссе. Можно на 10% меньше и на 10% больше, но я рекомендую попадать именно в 230-240 слов. Это самое оптимальное. Далее, время. Рекомендуемое время 60 минут. То есть у вас есть час, чтобы написать эссе. Поэтому, когда вы готовитесь дома, пишете эссе, засекайте время. Сколько у вас уходит. Вы должны понимать, сколько у вас времени осталось на проверку, или, может быть, вы вообще не успеваете ничего написать. Поэтому тренируйтесь попадать в эти два критерия, то есть диапазон по словам и по времени. И, конечно же, вы получаете 14 баллов, если у вас идеальное эссе. Давайте посмотрим подробнее, откуда эти 14 баллов берутся. Всего 5 критериев применяются к вашему эссе. То есть на них смотрят эксперты, когда оценивают ваше сочинение. Если у вас есть книга с тестами по ЕГЭ, в конце есть приложение, критерии, схемы оценивания, выполнения заданий раздела «Письмо». Обязательно ознакомьтесь, и даже не раз. Перечитывайте их регулярно и сверяйтесь с ними, когда вы пишете свое эссе. Это очень важно. Итак, первый критерий – содержание. Максимум 3 балла вы можете получить. Давайте посмотрим, что здесь написано. Содержание отражает все аспекты, указанные в задании. Стилевое оформление речи выбрано правильно. Соблюдается нейтральный стиль. То есть тема должна быть раскрыта, и вы должны использовать нейтральный стиль, когда пишете эссе. Нейтральный стиль – это значит никаких разговорных фраз и выражений, и вы используете полные формы. Нельзя писать I'm, нужно писать I am. Нельзя писать I've, нужно писать I have. Поняли, да? Это и есть нейтральный стиль. Далее, структура тоже 3 балла вы можете получить. Давайте посмотрим подробнее. Высказывание логично, структура текста соответствует предложенному плану. Вы все замечали, что есть тема эссе и предложен сразу же план из 5 пунктов. Первое, сделайте вступление. Второе, ваша точка зрения и 2-3 аргумента в поддержку. Потом противоположная точка зрения, 1-2 аргумента против. Далее, почему вы не согласны с противоположной точкой зрения, и в конце заключение. То есть всего 5 пунктов плана. Тут также написано, текст разделен на абзацы. То есть 5 пунктов плана, 5 абзацев должно быть в вашем эссе. И самое важное, думаю, средства логической связи использованы правильно. Средства логической связи – это такие слова, как first of all, also, however, furthermore, thus. То есть эти словечки обязательно нужно использовать. Если их не будет, много баллов вы не получите. Это была структура. Далее лексика и грамматика. Даже зачитывать не буду, здесь все понятно. Лексика, как можно меньше повторов, как можно больше хороших синонимов вы должны дать. Используйте интересные фразы и выражения. Лексика должна быть на уровне intermediate up to intermediate. Далее грамматика то же самое. Если ваше эссе написано в present simple все, хороших баллов вы не получите. Вы должны показать знание хорошей грамматики. Используйте инфинитивы, герундии, сослагательные наклонения, страдательный залог, сложные дополнения. То есть чем больше разнообразных грамматических конструкций вы используете, тем лучше. Допускаются несколько негрубых ошибок. За грубые ошибки баллы с вас снимают. И последняя орфография и пунктуация. Здесь все просто. Ошибок spelling быть не должно. И запятые нужны во всех необходимых местах. Это все, что касается критериев. Теперь давайте примерное эссе разберем, которое вы могли бы написать на экзамене. И в конце видео, после написания этого эссе, я вам дам пару советов, вернее, один хороший совет, который поможет вам получить хорошие баллы и хорошо подготовиться к эссе. Перед вами задание 40, написание эссе. Прокомментируйте следующее высказывание. Экзамены – это справедливый способ оценивания студентов. Какое ваше мнение? Вы согласны или не согласны с этим утверждением? Напишите 200-250 слов. Используйте следующий план. Давайте следовать этому плану. Первое. Сделайте вступление, обозначьте проблему. Можно было бы начать следующим образом. Каждый год тысячи студентов по всему миру сдают экзамены. Большинство из них, то есть экзаменов, чрезвычайно важны для их будущей жизни и карьеры. Однако, правда ли, что экзамены – это справедливый способ
оценить знания и навыки студентов. Это было примерное вступление, то, что вы могли бы написать. Далее, второй пункт плана. Выразите свою личную точку зрения и дайте 2-3 аргумента в поддержку вашего мнения. Первое предложение – это ваша личная точка зрения. Express your personal opinion. Мне кажется, что экзамены – это отличный инструмент или способ оценки знаний человека. Далее вы даете 2-3 аргумента в поддержку вашей точки зрения. Во-первых, студенты сдают стандартные экзамены. Таким образом, люди должны продемонстрировать требующиеся навыки и знания, чтобы получить хорошие оценки. Неважно, вы гений или хорошист, то есть тот, кто учится на 4, предполагается, что любой может набрать какие-то баллы. Во-вторых, учитывая тот факт, что экзамены хорошо организованы и тщательно спланированы экспертами и учителями, мы можем предположить, что они специально разработаны, чтобы как следует оценивать знания студентов. Таким образом, у нас получилось 2 аргумента в поддержку нашей точки зрения. Двигаемся дальше. Третий пункт плана. Противоположная точка зрения. 1-2 аргумента в поддержку. Третий параграф можно начать следующим образом. On the other hand, то есть с другой стороны, существуют люди, кто считает, что экзамены – это не самый лучший способ оценивать знания студентов, то есть оценки студентов. Их довод или аргумент заключается в том, что мы все обладаем различными талантами и способностями. Тесты могли бы быть более эффективны, если бы они включали творческую часть вдобавок к стандартной. Обратите внимание, что здесь мы использовали и модальные глаголы, и сослагательное наклонение. Это как раз та грамматика, которую было бы неплохо включить в ваше эссе. И давайте вернемся к нашему плану. Предпоследний пункт. Объясните, почему вы не согласны с противоположным мнением. Это будет у нас уже 4-й абзац. Тем не менее, я не могу согласиться с противоположным мнением, так как не все знания и навыки должны тестироваться творческим способом. В основном студенты должны демонстрировать базовые знания предмета. Креативность в этом случае не требуется. И последний пункт плана у нас. Сделайте заключение, обозначьте еще раз вашу позицию. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Подводя итог, как я уже сказал, я думаю, что экзамены – это достаточно справедливый и эффективный способ оценки знаний и навыков студентов. В этом сочинении 238 слов, как раз то, что нам нужно. Мы попали в этот диапазон. И обратите внимание, что мы использовали средства логической связи, хорошие синонимы и различные грамматические конструкции. Это было примерное эссе, которое вы могли бы написать на экзамене. Пока мы его писали, мы держали в уме, мы учитывали все эти критерии оценивания, за что нам дают баллы. Теперь рекомендация. Как подготовиться к этому заданию? Все просто. Найдите несколько эссе, хороших, и используйте их как образец. На основе этих образцов, шаблонов пишите свои эссе. Чем больше напишите, тем лучше. Таким образом вы набьете руку и научитесь попадать без проблем в этот диапазон по словам. Вам будет хватать этого времени, у вас останется время, чтобы себя проверить. Потом, когда вы написали эссе, проверьте себя по этим критериям. Раскрыта ли у вас тема? Использован ли у вас нейтральный стиль? Или где-то проскочило сокращение? Сокращений быть не должно. Далее, структура. Есть ли у вас абзацы? Высказывание логично или нелогично? Следовали ли вы плану? А есть ли у вас средства логической связи? Все это должно быть в структуре. Лексика и грамматика. Возможно, здесь вы некоторые ошибки не заметите, но в любом случае, если у вас одно и то же слово 6-7 раз использовано, это будет ошибкой. Старайтесь использовать разнообразные слова. То же самое касается и грамматики. Если у вас один present simple, не очень хорошо. Используйте разнообразные грамматические структуры. То же самое касается орфографии и пунктуации. Проверьте написание всех слов и на месте ли запятые. Еще раз повторюсь, на моем канале Pro English есть плейлист ЕГЭ английский язык и грамматика. Заходите, смотрите. Там вы найдете много материала, который пригодится вам при подготовке к экзамену. Также здесь будут следующие видео. Кликайте, я думаю, они вам тоже пригодятся и будут полезны для вашего английского языка. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. See you guys in the next video. Bye bye.